не любил грозу. Синоптики опять не угадали. Он шел промокший, с ног до головы. О чем он думает, прохожие не знали. У каждого свои заботы и мечты. Но что за день? Вновь опоздал на встречу. Идет, пряча свои глаза. И кажется, что будет длиться вечно. И нелюбимая, ненужная гроза. Свернул он за угол, ища короткий путь, и вдруг увидел чудную картину. Девушку, в чьих глазах тонуть готов был целый мир, назвав ее любимой. Она смотрела прямо в небо и излучала теплоту. Своей улыбкой, чистой, светлой, она встречала ту грозу. И подошел к ней очень тихо, спросил: «Вы верите в судьбу?» «Судьбу? Ну да, наверное. Еще я верю в мир и доброту». Потом они пошли вдвоем по свету, а он, глядя в ее глаза, шептал, что в мире лучше нету, и назвал ее «Моя гроза».